Вот Узунджа у нас разлилась. Полноводная река. Вообще поток. Вот такая наша река. После дождей. У нас перед речкой тут лужа, наверное, не пройти. Попробую пройти. Везде вода. Даже там. Там вообще. Река Узунджа неузнаваемая. Такую я еще никогда не видел. Такой огромный поток. Тут реально очень течение сильное. Ой, мост снесло. Офигеть! Тут же мост был. Ребята, смотрите, теперь на ту сторону не перейти. Вот здесь был мост. Мост снесло. Эх, вообще. Вообще. Вот это потоки.